Добренькое утро. Проснулся в 7 утра, сейчас ровно 8, и я на автобусной остановке. Почему так рано? Потому что туда, куда я еду, автобус ходит всего лишь 3 раза в день, утром, днем и вечером. И чтобы мне успеть погулять там и потом вернуться обратно сегодня же, приходится ехать в 8 утра. Добираться мне туда около 2 часов, потому что это противоположная дальняя часть острова. Я успел позавтракать, кое-что даже взял с собой рюкзак. И мой автобус должен в течение 10 минут уже подъехать. На этом острове оплата в автобусах только наличкой. Бывает наоборот, только картой в некоторых местах, либо с этим нет никаких проблем, но здесь только кэш нужно в автобусах. Поэтому если вы не сняли его или нет, и где-то поблизости банкомата, тогда не придумаешь, что делать. Это, конечно, очень неудобно. Хорошо, что я додумался и предвидел это наперед. И снял на всякий случай деньги. Потому что я чувствовал, что так будет. Что-то опаздывает мой автобус. Уже должен был приехать. У меня просто дальше пересадка на еще один автобус, поэтому как бы мне нельзя опаздывать, потому что я на второй не успею. Вот, кажется, мой автобус едет. Ну, автобус опоздал в рамках допустимого. На 5 минут всего лишь. Поэтому я успеваю. Так, я доехал в центр города. Это основной, так сказать, город на острове, так сказать, его столица. Здесь порт находится, аэропорт, отели и все остальное. И вот я стою на остановке, сейчас пересаживаюсь на следующий автобус, и как раз у меня запас 4 минуты. Через пару минут буквально приедет другой автобус. Как я рад видеть солнце. Возможно, это мой следующий автобус. Все, я вышел с автобуса и дальше иду уже пешком. Потому что автобус мой поехал в другую сторону.
А у меня свой маршрут. Там можно было бы подождать полчаса другой автобус, еще один, который движется в нужном мне направлении. Но я лучше прогуляюсь. Здесь шикарная природа. Чего мне на автобусах ездить? Не сезон. Я второй раз на Азорах. И приезжаю не в сезон, когда цветут гортензии. И что мы с тобой будем делать? Как решим мы этот вопрос? Угу. Ты решил пойти мне навстречу, я так понял. Ну ладно. Взял с завтрака апельсин в дорожку. Я рад, что не поехал на автобусе, а иду пешком, потому что, когда ты едешь, ты не получаешь того удовольствия. Вот когда ты куда-то добираешься целый день пешком, вот тогда ты проживаешь именно те эмоции, которые ты ожидаешь от путешествия куда-то. Потому что когда тебя взяли, привезли, поставили на смотровую, ты такой постоял, посмотрел, прикольно, да, сфоткай меня. И все, везут вас обратно, и все. Как бы ты, вроде и побывал для галочки в том месте, и все, не испытал того наслаждения и удовольствия, когда ты куда-то стремился. Пока ты туда добираешься, с тобой происходят какие-то приключения, о которых ты не подозревал, то, чего ты не ожидал. И потом кульминация, ты добрался сам туда. Это абсолютно два разных подхода. Это все гортензии. Так. И нам спускаться вот туда вниз. Я уже почти добрался. Я иду к озеру. Там я еще не был в прошлый раз. Как я вам и говорил, что у меня в планах лететь на следующий остров, на котором я еще не был. Сейчас я нахожусь на острове, на котором я уже был. Но он самый большой. И понятное дело, что я не везде тут был. Вот что здесь еще очень много мест, которые я мог бы посетить. И вот пока я ожидаю свой следующий
рейс на самолет. Я гуляю здесь, в новых местах для себя. Вот. Но я в предвкушении, конечно же, полета на самый дальний остров Европы, самый отдаленный. Он называется Флориш. И вот там первобытная красота природы. Мы уже вышли на равнину и впереди по курсу озеро. Возле озера небольшой город, в котором, конечно же, есть свой костел. И он очень симпатичный. Как и все на этом острове, здесь очень уютно. Мега уютный город. Озеро впереди очень большое, их даже два вроде бы, либо оно разделено мостиком. Здесь абсолютно везде живописно, повсюду коровы. И прям на машине сюда можно подъехать, как вы видите. Даже общественный транспорт прямо сюда ходит, просто с пересадками. Либо вроде бы есть прямой даже автобус с центра, ну, там, где аэропорт. Но он там раз в день, что ли, ходит. Тем более сейчас считается не сезон. Сейчас туристов почти нет. Все боятся зимой ехать сюда. Вот вы видите, как озеро выглядит сверху. Их 3. И как вы поняли, это кратерные образования. Кратеры заполнила вода. Какое симпатичное заведение. Чудесный день сегодня. С погодой очень повезло. А видите, здесь прям озеро разливается сразу на траву. Нет никакого бортика. То есть природе никто не помешал. Не начал строить здесь набережную. Вот озеро как хочет, так и разливается.
Блин. Вступил в лужу, все. Полностью мокрые. Полностью мокрые ноги. Вот так ходить и снимать, и не смотреть, куда ступаешь. Видите эти лужи? Так, нужно выкрутить носки теперь. Засмотрелся я на парочку, которая здесь гуляла. Потому что я всегда вижу картинки, как это красиво можно было бы снять. И вот шла эта парочка, и светило солнце, и они очень красиво, кинематографично шли. И я хотел перевести на них камеру и не заметил, как наступил в лужу. И эти утки, видите, идут сюда. Хотят, чтобы я их покормил, а у меня есть кое-что для уточек. В этот раз у меня есть, и они идут ко мне. Потому что что? Что у меня есть? Вы пришли ко мне? Какие хорошие. Смотрите, что у меня есть. А? Боже, смотрите, гусь в беде. У него там в рот попало кольцо, видите? И из-за этого он страдает, не может. Его нужно срочно словить. Смотрите, у него пластмасска во рту, в клюве. Ему срочно нужна помощь. Как мне тебе помочь? Блин, видите, как оно зацепилось сзади за шею? Бедненький. Надо его срочно ловить и снимать вот эту резинку. Блин, я теперь очень переживаю за эту утку, как ей помочь, потому что у нее там кольцо. Видите? Ну как ты кушать будешь, маленький? Ну вот он мучается, смотрите. Блин, ее срочно нужно словить и помочь. Он давится, он не может даже проглотить. Ну как мне помочь теперь уточке? Уточка, иди сюда. Давай я тебе сниму это колечко. Капец. Идите сюда. Ешьте. Иди сюда. Буду пытаться ловить утку. Иди сюда. Надо ее насильно вот так хватать и снимать это кольцо. Иди сюда. Иди сюда. Ну не бойся, я тебе помочь хочу. Блин, они чувствуют, что... Видите, там штука мешает. Как он живет. Это жесть, он как конь запряжен. Иди сюда, давай. Ему нужна помощь. Просто надо резко его словить и не бояться, что он будет кричать и дергаться. Продолжается операция по спасению гуся. Они вроде бы и подходят ко мне, но пугливые. Давай, иди сюда, иди. Как же я хочу ему помочь, а он боится. Давай, подходи, подходи. Давай. Второй мешает сильно. Давай, иди сюда. Ну как его словить? Но они чувствуют каждое мое движение. Вот. Вот он летает еще. Он чувствует, что я за ним охочусь.
Меня это сильно расстраивает, что я не могу помочь этой утке, потому что не могу ее словить. Вот, она близко подходит, но невозможно словить. Вот если бы она прям сюда подошла, и у меня реакция, если бы была получше. Пока что давайте отожмем мои носки. Но меня очень расстроила эта ситуация с гусем, потому что я потом за ним гонялся уже и без камеры, пытался и так, но они очень быстро бегают и потом взлетают. И тот гусь, который побольше, он не такой пугливый. И казалось бы, они вроде бы подходят к тебе на метр, но невозможно его словить, ну вообще никак. Ну, я долго пытался его словить, бегал за ним. И потом они начинают больше бояться, остерегаться тебя, когда ты за ними начинаешь гнаться. Я очень надеюсь, что те, кто здесь живут, работают, это заметят, и они более проворные, либо у них есть какой-то сачок там, и они помогут. Меня это выбесило, конечно, то, что я вижу, что гусю нужна помощь, а я не смог ему в итоге помочь и ухожу сейчас. Прикиньте, как ему есть. Ему вот так мешает вот эта пластмасска, и он пытается есть, и шея у него все время вот такая изогнутая из-за этого. То есть он ее выпрямить даже не может нормально. Это как, знаете, как черепахи запутываются в мусоре. Вот так вот пластмасса портит жизнь животными. Вот пока человек не заметит, пока не поможет, а так до конца дней гусь этот и будет ходить в упряжке. Короче, все. Я сделал то, что я мог, и я не знаю, как по-другому. Пришлось уйти в итоге. Испортилось у меня настроение, потому что я не хочу никаких оправданий себе искать или типа оправдывать. Вот ты ж пытался, у тебя не получилось. Меня теперь бесит, что я ему не помог, что я ушел. И не думать об этом теперь тоже сложно. Нужен сачок какой-то только, я не знаю. Кстати, вот этот вот дом сдается. Поэтому здесь можно пожить. Зашел я в кафе. Невероятное место, конечно. Хочу выпить кофе здесь. Посмотрите, как здесь невероятно. Так. Тут кормление проходит. Какой кот красивый. Valami gyárterületen meg ilyen
északi parton van, pont itt középen. Солнце. Включили. Дождь. Включили. Туман. Облака. За 1 минуту может 3 состояния быть. Удивительно. Бывает, так затягивает и кажется, все, просвета быть не может. 20 секунд и все, ясное небо. Удивительно. Просто чей-то дом и чья-то территория. Немножко Google карта меня не туда завела, потому что я думал, что вот это дорога, а это какой-то слив для воды. И возвращаться не хочется обратно туда, потому что прошел я вот это болото, поэтому можем прям по этому сливу пойти и выйдем, чтобы не возвращаться. Придется туда нырять, что ли, прыгать. Ну да. Так что все. Вот и дорога. Послужит мне сегодня тропинкой. Выбраться бы потом. Тут заборы. Так. Попытаемся тут. Ну, как бы один вариант. Не самый удобный. Так. Надо как-то перешагнуть. И удобно.
Вот здесь попроще. Вроде бы выбрался. Кстати, здесь разрешен кемпинг. Буренка, привет. Здесь можно размещать палатки. О, дружелюбный какой. Ой, ко мне бежит. Зовет меня, слышите? Я только зашел за стенку, там, где она меня не видит, и она начала кричать, чтобы я вернулся. Ей скучно, хочет дружить. И вот здесь, на вот этих вот каскадах, можно размещать палатки. Оборудовано, видите, все как. Здесь в кемпинге есть столы, гриль, вода, вот раковины. Работает. И вот такой вот вид шикарный. Я вот приготовил себе тоже обед. Авокадо, круассан и банан. Ложечку взял на завтраке специально. Воды не взял, забыл. Как обычно. Можно с этих кранов попить. Тут любопытные коровы. Они все подходят. До сих пор думаю про гуся. Это если бы найти, взять какую-то простынь, такую широкую, знаете, покрывало и на него набросить. И тогда можно было бы его словить. Ем быстро только потому, что мне хочется идти куда-то дальше. Обычно я не так быстро ем. Смотрите, кто тут пришел ко мне. Ты увидел, что я ем булочку и хочешь тоже? Ну, я тебе дам, конечно. Поделись круассанчиком. Кушай, мой хороший. Красивая птичка. Боится. Сомневается. Ну попробуй. Ну я знаю, круассан не свежий, ну я же ем, а ты не можешь. Ну попробуй хоть маленький кусочек. Ну ты чего? О, попрыгал. Что, не нравится не свежий круассан? А, ему надо маленькими кусочками давать. Он не умеет есть большими булками. Это не городские голуби, которые батон могут целый клевать. Ну извини. Распробовал, да? Ну правильно. Кушай. Приятного аппетита тебе. Ele havia outro dia.
Ребята, я вернулся на то же место, где был этот гусь. И вот они вдвоем ходят. И этот гусь уже без этой штуки. Либо кто-то ему ее снял, либо он сам как-то каким-то образом смог ее избавиться от нее. Я такой доволен. Смотрите, вот он, без пластмасски. И вот второй его друг. Они вдвоем ходят. И он уже без пластмасски. Теперь моя душа спокойна. Я специально вернулся сюда, чтобы посмотреть, как у него дела, и попытаться второй раз его словить. И прихожу, и он уже без пластмасски. Так что все, можно со спокойной душой идти дальше. Потому что мне это капец портило настроение, мысли об этом, что там гусь будет так жить. А сейчас я направляюсь в город под названием Маштейруш. Или Манштейруш. Ну, короче, от слова монстр. Не знаю почему. Сейчас узнаем. И вот впереди меня город Маштейруш. Я направляюсь в его сторону. Там же сяду на автобус обратно домой. Пс-пс. Киса. Это у дороги такое вот место для пикника. Здесь котикам приносят еду. У них тут есть будочки. Вот будочка. Вот там еще одна. Тут есть место для гриля. Раковины есть с водой. Мусорные баки. Вот так вот симпатично все здесь оборудовано. Чтобы просто остановиться на автомобиле и перекусить. Просто обычное бесплатное место у дороги. Туалет вот там есть. Вся территория в гортензиях, как и все дороги. Вот. Все, что осталось от их цветения, потому что не сезон.
Так, я уже подхожу к городу. Здесь пляж видно. Что, я спустился, и вот я уже почти на пляже. И как же приятно светит солнце. Как раз пришел на закат. Какой красивый черный пляж.